И всем привет! Сегодня я буду снимать обзор про лего машин. Ой, не про лего, а про машинки. Не про лего, это вот динозавров, в которых милана играет. А про машинки. Первая машинка, она самая маленькая. Это вот такая машиночка. В конце видео я их все покажу. Я их все покажу в линии. Идем дальше. Дальше вот такая вот машинка. Видно? Видно. Дальше вот такая вот еще одна гоночная машина. Вот такая вот железная. Дальше. Еще одна гоночная машина, только пластмассовая. Вот такая вот желтенькая. Короче. Идем дальше. Это не гоночная машина, это вообще вертолет, но у него нет крыльев. Он, он на колесах. Он тоже пластмассовый и коричневый. Вот такой вот вертолетик. Вот, вот сзади, даже на колеса. Дальше это полицейская машинка. Вот такая вот полицейская машинка. Я хочу. Вот. Это, дальше это тоже гоночная, но уже там колеса не двигаются, но есть с помощью шарика. Вот, с помощью этого шарика. Такая вот тоже гоночная машина из Молнии макуни из молнии а Макуин. А дальше идет Лего машина самодельная. Вот такая вот. Я использовал запчасти из Лего, где надо там деревья рубить. Руку я уже жаль выкину, показать не могу, но ничего такая вот Когда-нибудь я сниму видео с ней. Про лего. Идем дальше. Вот такая вот тачка гоночная, тоже зеленая. Идем дальше. Вот две вот таких вот машинки. Вот одна вот такая вот. Сейчас покажу вторую. Вторая без колеса потерялась. Вот. Дальше идет вот такой вот джип. Вот. Джип такой. Дальше, опять же, две машинки, только они разные. Вот это вот. Такой вот паровозик. И еще один паровозик. сейчас. И вот такой паровозик вот и отличается. У них кабинки разные, и кубики разные. И самая большая машина. Это опа Ганаста! опа ганда оста. опа оп, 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 ганда ста. Батареек нет, поэтому она не будет работать. Вот. Сейчас даже покажу. Нет, нет батареек. Я обещала, что покажу все эти машины. И вот они все. Нет, мы не купим, у нас дома есть. Вот все эти машины вместе. Ладно, всем пока. Всем пока и удачи. Ждите новых видео.